Служил я в группе советских войск в Германии. Должность занимал сержант, командир отделения артиллерийской разведки. В мое время в службе в группе советских войск в Германии было особым, будем говорить так. Находясь за железным занавесом, и когда ребята молодые вырываются за границу, очень большое желание увидеть, посмотреть, как же люди живут за границей. Ну и со мной произошел очень интересный случай. Будем говорить что я коснулся истории нашей Родины в то время Советского Союза, Великой Отечественной войны непосредственно. Был у меня друг, товарищ, сослуживец Рафиков Разиль Фарвазович. Совместно мы с ним решили сбегать в самоволку к немцам, посмотреть, как же они все-таки живут. Ну и зайдя в заведение в определенное, купили мы себе там по бутылочке лимонаду, будем говорить так. Все было замечательно, здорово и красиво. К нам подошел пожилой человек в пенсне с палочкой, возраст около 75 лет. И, обратившись к нам на ломаном русском языке, буквально сказал следующее: как же все-таки ваши деды нам под Сталинградом пнули под зад. Неимоверная гордость сразу возникла, такая, мурашки по спине побежали. Сразу же данный пожилой человек в знак благодарности предложил нам спиртные напитки любые. Но мы вежливо отказались, как военнослужащие. Но все это к чему веду? То, что все-таки, прошу заметить, как бы в нынешнее время не пытались исказить историю нашу, советского государства, далее российского, историю Российской Федерации. Здесь надо понимать даже то, что враги нашей страны, нашей отчизны, отлично помнят в свое время, кто и как завоевал свободу для всего, будем говорить, земного шара. Именно российский народ. Ну, пользуясь случаем, хочу поздравить в этот знаменательный день всех мужчин, которые носят погоны, носили погоны. И хочу отметить, что защищать рубежи нашей Родины – это святая обязанность и честь для всех граждан Российской Федерации. С праздником, уважаемые друзья!